Производим опиловку сучков вот таких вот сосеночек наших с помощью мультитула Victorinox Huntsman. Очень классная пила здесь. И все. Пила реально резучая, очень удобно его держать, хотя нет здесь никакого замочка на ней. Вот, пилит очень клево, но она новая, это тоже фактор немаловажный. Вот, так что отпиливаем вот эти вот маленькие сучочки.